Мы познакомились с тобой позапрошлой весной. Уже на следующий день ты привела меня домой. Ты говорил мне сядь, говорил мне встань. Потом, наверное, устала и легла на диван. Я понял, что намек, я все уже в виду. Но непонятно, что конкретно ты имела в виду. Что ты имела в виду? Что ты имела в виду? Ну все понятно, что ты имела в виду. Но что конкретно, что ты имела в виду? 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 Больше я только не запомню твоего лица. Мы поехали, купили только какие-то кольца. Играла игра, мы сыпили вино. Твоя мамаша почему-то назвала меня сынок. Я понял, это намек, я все на виду. Но непонятно, что конкретно ты имела в виду. Что ты имела в виду? Что ты имела в виду? Ну все понятно, что ты имела в виду. Но что конкретно, что ты имела в виду? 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 Это виду лежок, ты не сыпала в руку, как белый порошок, какой странный вкус. Темнеет в глазах, и ты сказала: о, ты, навстречу тебе везет. Я понял, это громко, снова в виду. Ну непонятно, что? Что ты имела в виду? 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 Все у меня хорошо, прекрасно, как никогда. Я как летаю во мгле, высота на земле. Ничего как ты не торопишься навстречу ко мне. Ну ничего, ничего. Я нужно, не надо все было знать. А что это за кольцо, и что за порошок? И почему твоя мамаша назвала меня сынок? Но я тут спрашивал наших, все отводят глаза. Они хоть ангелы, конечно, но откуда не знаю. Так что ты прилетай, и я очень жду, хотя ты знаешь. Хотя ты знаешь. Спасибо. Кстати, аплодисменты за тех, кто море.